17 миль, если что. Минут. Пошло. А где? Вот вам подсказка.
Значит, у этого автора не все. Хотела сделать наоборот, где в писках вылетает портал. Уже без прям сегодня.
Не перекрутила? Нет, не перекрутил. Только лишь мячик. Ладно, я записываю видео. Давай я посчитаю. Ага. Я еще 3 минуты, Ну, 2 минутки ладно, снимать я осталось. туда перейду. Просто качает. Это буду стоять. А видео будет длиться ровно 15 минут. Блин, ошибочка.